Каждый провокатор должен знать, что его действия могут иметь последствия для него. И если он этого не понимает, то ему следует это доступно объяснить. Поэтому Британия должна осознавать, что ей лучше отказаться от провокаций, а иначе она может получить по носу в Черном море. Такой комментарий дал во время интервью журналу «Международная жизнь» заместитель главы МИД РФ Сергей Рябков по поводу инцидента с эсминцем Defender ВМС Великобритании, который нарушил государственную границу России неподалеку от Крымского побережья. Дипломат отметил, что из-за подобных провокаций увеличивается вероятность разжигания конфликта. Тем более, что своими действиями эсминец нанес ущерб береговой обороне Крымского полуострова. Черное море – это не то место, где такие игры допустимы, считает Рябков. Замминистра заявил, что любой авантюрист, устраивающий провокации, получит достойный отпор. Он упрекнул США и Британию в том, что они идут на поводу у киевских властей и потакают им даже тогда, когда возникает риск возникновения вооруженного конфликта. Ситуация в Черном море накалилась после того, как 23 июня боевой корабль ВМС Великобритании пересек границу РФ и углубился в российские территориальные воды на 3 километра. После того, как наши военные и пограничники открыли предупредительный огонь, нарушитель вернулся в нейтральные воды.